Страшная случайность или грабители в полицейской форме? Перестрелка между полицейскими в Княжичах до сих пор у всех на устах. Что же на самом деле произошло и почему? По сути, на ровном месте погибло сразу пять человек. Версий случившегося очень много. Секретные материалы отправились в Княжичи, чтобы понять, что же на самом деле произошло в тот вечер. Кому принадлежал дом, в котором должна была пройти спецоперация КОРДА? И действительно ли, случайно, в соседнем доме сработала сигнализация, на которую приехала служба госохраны? Смотрим. Вот тот самый поселок Княжичи, который еще пару дней назад стал эпицентром страшной трагедии. Сейчас здесь уже тихо, даже слишком. Люди напуганы и не открывают дверь незнакомцам. А те, с кем удается поговорить, делают вид, что ничего не знают. По поводу перестрелки. Вы вы знаете об этом что-то? Ну, мы знаем, но ничего не знаем. Ничего не слышали? Нет. нет, нет. Именно здесь, на этой улице, во время перестрелки погибло пять сотрудников правоохранительных органов. Настолько резонансное событие, которого не было никогда в истории, ни советской милиции там на территории Украины, не нашей милиции Украины в годы независимости. Генеральная прокуратура, которая ведет расследование, говорит о служебной халатности. Все до этих подей уже отстроено от посад. Официальная версия, якобы группа захвата в сопровождении спецподразделения «Корт» выжидали в заброшенном доме вооруженную преступную группу, которая уже не один месяц грабит дома в Княжичах да, уже как три месяца. Тут. Много уже таких случаев? Ну да. А сколько примерно? Да штук пять, наверное, домов ограбили. Позже в соседнем доме сработала сигнализация, и на место приехала госохрана, которая приняла корт за преступников и попыталась их задержать. В итоге сотрудники трех подразделений просто перестреляли друг друга. Конву того, что говорят в Генпрокуратуре и МВД, никак не ложится то, что видят родственники погибших. Зачем расстреливать машину милицейскую, в которых сидят сотрудники полиции в форме и два задержанных. Поломаны пальцы. Быстро надо из перебиты? Ну там неизвестно. Даже не то, что ее перебинтовали. Там нет рук. Это вообще, это значит, забирали пистолет, что кого-то убить надо было. Сережиным пистолетом. І то що говорить говоріть водітель ГСО, которому удалось вижить. Співробітники Корда Перші стріляли це 100%. процент. Це два метри від мене відбувалося. в мисля не було, що вони ви вискочать, почнуть стріляти. Вийди по-людськи, положи мене на землю, я підниму руки вверх, я скажу, хто у мене шеврони були, ДСО, сео двері відкриті. Поліція на дверях написана. Могли порушити закон, тому що елементарно це не секрет. Правоохоронці тісно співпрацюють із злочинним світом, і багаті зв'язки, міцні зв'язки, продовжують реалізовуватися в правоохоронній системі. Журналіст і бивший советник міністра внутрішніх діл Константин Стагній утверждає, що розстріл був В княжичах п'ять убитих і жодного пораненого. Таке відбувається тільки при операціях зачистки. Я не можу стверджувати, що це саме так і було. Але коли при п'ятьох убитих немає поранених, це дуже дивно. Може, потрібно було, щоб хтось щось потім не розповів. Посмотрев на снімки, розстріляної машини ГСО, з ним согласився і Георгий Учайкин, глава Української асоціації владельцев оружия. Це не випадковість. Там пальчик на спусковому гачку не, не застряг. Це, от там, знаєте, таке враження, що зачищали щось. Попри те, що тут абсолютно зрозуміло, кому належить цей автомобіль. Это подтверждает версию, на которую указывают эксперты, якобы разведчики и корт и были той бандой, которая вычищает дома в княжичах. И начали перестрелку, чтобы зачистить следы. Некоторые оперативники, те люди, которые организовывали подобные операции, они ну, чуть ли не на 99% говорят о том, что это, возможно, все-таки э, неправомерные действия уголовного розыска. Они предполагают, что это эти люди сами были оборотнями и сами совершали кражи. Но один из членов самообороны, княжий Дозор, говорит, что грабители дома те, кто их и охраняли, а именно корт. Они сами это все организовывали, вот эти все грабежки. Кто сами, кто? Полиция. Навищу. Ну, это вещь, Они там постоянно охраняли, все дежурили, патрулировали. Що би не случилось в ту рокову ніч, Правду, ми вряд ли узнаємо. Коли ми з вами побачили в пресі слово розвідник, треба чітко усвідомлювати, що нам не будуть відкривати інформацію по цих епізодах, де задіяні розвідники. Сама ж хазяйка дома, возле которого правоохранители и выслеживали нежданных гостей, говорит, что що в дом все-таки кто-то пробрался. Оглянувши будинок, я виявила, що всі шафи та шухляди у кожній кімнаті будинку були відчинені навстіж. Деякі речі валялися на підлозі. Також на підлозі стояли картини зі стін. При цьому вся техніка була на своїх місцях. Тобто стало відомо, що в будинку були злодії, які шукали цінні речі та гроші. В народі даже уже стали розпространяти версію том, що в этом домі знаходились важливі для країни документи, які хотіли забрати розвідчики. Очень много версий, одни вызывают недоумение, другие полное недоверие. Секретные материалы продолжат следить за ходом этого расследования.